Он долгих 28 лет и 28 зим к тому ж хранил в себе один секрет и был в семье примерный муж. Все вроде было как всегда, жена готовила обед, но приключилась вдруг беда. Он взял и вспомнил про секрет. Под шум и кислый запах щей, ворчание сужены с утра, он вспомнил все до мелочей, как будто было то вчера. Она сидела у окна, и легкий чудный лунный свет окрасил в бледные тона ее прекрасный силуэт. Струились пряди по плечам, скользили змейками на грудь. И он подумал сгоряча, женюсь на ней когда-нибудь. Он вспомнил все до мелочей, изгибы линий, мягкость губ, и жар ее простых речей, и за окном огромный дуб, сплетение рук, слияние тел, каскад каштановых волос, и то, как он ее хотел, до исступления, до слез, признаний трепетных поток, как он на ушко их шептал, смешной над ухом завиток, что от дыхания трепетал. Она смотрела на него глазами влажными, как ночь. Слова пьянили, как вино. «Люблю тебя, роди мне дочь». С утра он потерял покой, то суетился, то скучал. Затем, закрыв лицо рукой, сидел на стуле и молчал. Жена ворчала, как всегда, ругала убежавший суп. И он отметил, что года ей постаревшие не к лицу, что не идет ей белый цвет и пряди крашеных волос, и целых 28 лет. Все как-то было не всерьез. Вдруг он вскочил, схватил пальто, забыл про шапку и носки. Все 28 лет не то, все 28 зим тоски. Нашел тот дом, у дома дуб, сбежал по лестнице стрелой. Унять бы дрожь с холодных губ и трусость гадкую долой. Наверное, она сейчас пьет чай и кутается в шаль, а из ее прекрасных глаз струится тихая печаль. А может, принялась вязать, а может, кружево плести. Так много надо ей сказать, а главное сказать «прости». Открыла дверь, в глазах вопрос. Ей было снова 20 лет. Каскад каштановых волос, знакомый сердцу силуэт, над ухом легкий завиток, как много лет назад, точь в точь. Вы не ошиблись? Нет, не мог. Вы Аня? Вера, ее дочь. А Аня? Мамы больше нет. Кто вы? Он повернулся вспять. Я шел к ней 28 лет. Она ждала вас 25. Как закружилась голова, как сердце ухнуло в груди. И вспомнил он ее слова с мольбою: «Ты не уходи». Он сгорбился, поплелся прочь. Сплетение рук, слияние тел. «Люблю тебя, роди мне дочь». А ведь он, правда, дочь хотел. Как странно. Ани больше нет. Заплакал, бросил в тишину. Я буду много-много лет любить тебя, тебя одну.